что ты нам принес? Покажи. Это что за мясо? Оленина сушеная. Шашлычок. Здесь просто удивительно пахнет. Что это? Шаник. Цвета сочные такие. Какой-то мутный цвет. О, стал четким. Дракончик. Ой, на динозавра похоже. На динозавра. Ой, на броне в лесу. На космический корабль. Ну вот этого в вершину нужно, да? Максим, 23 минуты. что ты только что Потому что в варил? идеале как Я какао варил. 4 сначала. Вкусное какао? Вкусное. Ну, светлое.
Ягель, А что это такое? Мох какой-то? лишайник. Красивый, На этой стороне он как-то не сильно. как шляпа. Он скоро зайдет. Нужно успеть спуститься. Вова зацепил на себе последнее солнышко. Дальше солнышка уже нет. Это вон Вова идет. Фонарик. Жду его. А там Олеся. Плохо видно. Оттуда мы еще спускались. Это еще третья вершина не видно.
Ла-ла-ла-ла.